Здравствуйте, уважаемые любители каминов! Сегодня мы хотим показать вам, нет, не камин, а устройство, которое является сердцем газового камина. Горелку для газового камина. Наши газовые горелки в корне отличаются от горелок других производителей. Отличаются они тем, что устроены совершенно иначе, чем все остальные. Современные керамические горелки компании Melifier обеспечивают не отдельные язычки пламени, а широкую и непрерывную полосу огня. Наши горелки – это не трубки с отверстиями, как у всех других. Это массивное основание из литой стали с керамической рабочей поверхностью. Недаром мы предлагаем 10-летнюю гарантию. Приходите на наш веб-сайт, смотрите в описании, задавайте вопросы. Вы точно останетесь довольны нашими изделиями. Если вам понравилось наше видео, подпишитесь на канал. Мы будем регулярно показывать нашу продукцию. Напишите отзыв, поставьте лайк, сообщите друзьям. Всего хорошего, до свидания.